Ребята, всем привет! Меня зовут Полина Ред и добро пожаловать на наш канал. Сегодня, поскольку уже лето, с чем я вас, собственно, всех поздравляю, лето это мое просто самое любимое время года, но лето потому, что летом мое день рождения, ну а как я уже вам говорила, день рождения это мой самый любимый праздник, ну а также летом все люди начинают уезжать отдыхать куда-то там на море, будут загорать, плавать, собственно, я все это обожаю. Ну, а также все люди начинают готовиться к лету, собственно, его как-то по-разному встречают. И также я не исключение, я решила подготовиться, купить всякие интересные вещи. И, собственно, сегодня я сделаю такой хол, такой обзорчик, что же я купила на лето. Собственно, я думаю, что это видео будет интересным и максимально позитивным, потому что просто посмотрите, какая погода, и, собственно, мое настроение, наверное, сегодня соответствует, и даже цветочек решила к моему скучному красному фону добавить. И давайте уже начинать. Погнали! Ну а перед началом этого видео я, как всегда, прошу вас поддержать меня лайком и подпиской на канал, ведь так вы мне даете огромную мотивацию, чтобы снимать для вас более интересное и качественное видео. Ну а теперь точно погнали! Ну а начать, я думаю, наш хол с одежды, поскольку одежда, это, мне кажется, такая самая главная деталь, которая отличает лето от других времен года. Ну и, собственно, сейчас я вам покажу мою одежду, которую я купила, то есть это будут всякие футболки для лета, разные там прикольные вещи, и давайте начинать. Ну а начать я хочу с вот такой вот футболки. Тут написано Free Hugs, это такая милая футболочка с кактусами. Она мне очень понравилась, но лично я как критик хотела бы эту надпись, конечно, убрать. Но мне кажется, что даже с надписью она выглядит достаточно прикольно и необычно. Поэтому эту футболку я готова носить, она очень милая, просторная и прикольная. Поэтому, да, мне кажется, что она отлично подойдет для лета. И давайте начинать дальше смотреть, что у меня есть дальше. Это вот такая вот футболка с грушей. Я ее стирала, она немного помялась. Тут также есть внизу вот такая вот завязочка. Собственно, это мне будет не жарко, мне кажется, и она достаточно прикольно и необычно смотрится с этой завязкой. Ну и, собственно, такая милая, прикольная футболочка. Мне кажется, что для лета просто в самый раз. Ну а дальше я вам хочу показать вот такую вот милую дорожную косметичку от Miniso. Это очень нужная вещь, поскольку летом все уезжают куда-то там в походы, в лагеря, на море. И вот такая вот миленькая, маленькие баночки, такая маленькая косметичка, мне кажется, что будет очень даже кстати, поскольку как-то, согласитесь, не очень удобно беречь с собой на море, куда-то там в поездку, целую там банки собственно, с всякими там гелем для душа, шампуньками, кондиционером. А вот такая вот милая косметичка с такими маленькими баночками, куда я уже налила мой гель для душа, кондиционер и шампунь для волос. Очень даже удобно. Также я сюда налила вот такой вот крем. Это крем для тела, и это тоже крем для тела, только это более для проблемной кожи. Тоже очень нужные вещи, поскольку я немного страдаю аллергией, поэтому для кожи мне постоянно что-то такое надо. И мне кажется, что эта косметичка мне действительно очень сильно пригодится. Поехали дальше. Ну а дальше я вам хочу показать вот такую вот прикольную сумочку от Miniso. Это я ее буду использовать как пляжную. Она достаточно прикольная и удобная. Здесь также есть вот такие вот застежечки, то есть она может застегиваться. Ну и все-таки, поскольку эта сумка не совсем такая закрытая, то есть я думаю, что это такие ценные вещи, мне хранить будет не очень удобно. Но как раз как пляжная сумка, это просто моя находка, очень удобная. Ну и также, если вы уже заметили, она достаточно объемная. И да, именно сюда я положила оставшуюся часть моих покупочек. И, собственно, сейчас я вам их дальше покажу. Ну а также, поскольку я еду на море, я купила вот такой вот прикольный подстилку прикольную. Она такая очень яркая и полностью ассоциируется с моим летним настроением. Она такая необычная и креативная. Также она с обратной стороны вот так вот обшита вот такой вот тканью. Она очень мягенькая и приятная. Мне кажется, что лежать на такой подстилке будет просто одно удовольствие. И это была просто моя находка. Купила я такую прикольную вещь в магазине Butlers. И мне она действительно очень понравилась. Думаю, что она мне очень сильно пригодится. Эта подстилка
сумка на одного человека, но я думаю, что мне будет на ней вполне комфортно лежать, то есть больше мне, я думаю, и не нужно. Поэтому насчет этой покупки я полностью довольна. Ну и я думаю, что просто каждый сталкивался с такой ситуацией, что когда ты, например, там собираешь чемодан на море куда-то отдыхать, то у тебя получается все неопрятно, вещи перемешанные, как всегда. И, короче, это все не нравится ни тебе, ни твоей маме особенно. И все-таки ты хочешь это как-то максимально избежать. И специально для таких ситуаций я купила вот такой вот мешочек. Туда я планирую сложить какие-то свои плавки, чтобы хотя бы отделить какую-то часть вещей от вот этого вот срача, который постоянно творится у меня в чемодане. Я думаю, что эта вещь мне точно пригодится, потому что такие вещи, мне кажется, действительно нужны. Я этой вещью полностью довольная. Ну и погнали дальше. Ну и дальше у меня в этой сумочке мои любимые вещи еще не закончились. И сейчас я вам покажу аптечку, которую я постоянно с собой беру, то есть которая у меня постоянно сопровождает меня в моих поездках. И обязательно, если это моя поездка на море, то я беру вот такой вот пантенол. Он от ожогов, то есть поскольку ты там бывает часто загораешь на море, лежишь, но немножечко бывает перебарщиваешь, и на тебя появляются на твоем теле какие-то ожоги непонятные, и это, конечно, не очень хорошо, и вот я думаю, что пантенол поможет. Если честно, первый раз его беру, не знаю, насколько он хороший, ну, надеюсь. Также я думаю, что вот это, надеюсь, что это лекарство мне не понадобится. Мне достаточно часто болит горло, и вот это вот Тантумверта как раз от горла. Ну, я, конечно, надеюсь, что он мне не понадобится, потому что не очень круто, когда ты там едешь на море, уже хочешь отдыхать, купаться, загорать, и вот у тебя такой бамс, просто начинает болеть горло. И это действительно очень не круто, и такие очень неприятные ситуации, поэтому я искренне надеюсь, что вот эта вот штука мне не понадобится. Ну, на всякий случай тоже возьму, чтобы, если у меня будет все-таки болеть горло, чтобы оно быстрее прошло. Также, поскольку у меня бывает болит голова, я мало сплю, вот я взяла вот такой вот нурофен. Очень полезная штука, постоянно я его беру, потому что действительно головные боли бывают у всех и всегда. Дальше, вот взяла вот такой вот эвказолин. Эвказолин это такое лекарство от соплей, то есть у меня то же самое, ну, то есть это из той же серии, что и Тантумвер, то есть горло, сопли, простуда, это вот, собственно, от таких вот маленьких болячек. Тоже обязательно беру его. Дальше, обязательно, поскольку у меня часто болит живот, я не знаю почему, я взяла вот такой вот атоксил и смекту. Не знаю зачем, но надеюсь опять-таки, что это мне не понадобится, но на всякий случай взяла его, на всякий случай, да. Из аптечки у меня все, слава богу. Дальше я взяла вот такие вот салфеточки. Это сухие салфетки, тут очень милая упаковка и надпись Baby Zaya, очень милая. Я думаю, что такие салфетки постоянно нужны, потому что бывают те же сопли или просто там нужно что-то вытереть. И такие вот салфетки, они действительно нужны в каждой поездке. Далее я взяла вот такие вот влажные салфетки от Miniso. Здесь вот такой вот прикольный персонаж из какого-то мультика, не помню, что за мультик, но я помню, что этот мультик я точно смотрела. Такая прикольная девочка тут. И вообще сами салфетки, они достаточно качественные, покупаю их не в первый раз. И как бы они достаточно качественные, они не рвутся, то есть они более прочные, чем обычные салфетки. Не знаю, хорошо это или плохо, но мне нравится, что они не рвутся, а значит, мне кажется, более качественные. Далее я взяла вот такие вот прищепочки, потому что часто бывает, что нужно там что-то посушить, и особенно если это море, то всякие там плавки, обязательно там что-то заляпаешь, где-то в воду куда-то там упадешь. И поэтому салфетки постоянно мне нужны, они меня всегда, вот такие вот прищепочки, извините, сопровождают. Ну а на этом все. Я надеюсь, что вам понравилось это видео. Не забывайте ставить лайки и подписываться на наш канал. Мне будет безумно приятно. Ну а с вами была Полина Ред. Всем пока-пока.